самый активизирует, ну, благоприятно способствует активизации правильной жизнедеятельности, плодотворной жизнедеятельности. Господи боже, это что ж такое? Короче говоря, активизирую вот эти точки на руках и не только, потому что здесь есть шарики для... Здесь есть шарики для рук, для ног, то есть можно прям под ногу ставить шарики, вот так вот массировать, тоже стопа. У нас много есть разных точек, которые отвечают там за органы. Значит, логотипом и скорее слоганом данного продукта является следующее. Хватит. Слоганом данной продукции является следующее выражение, что здоровье как стиль жизни. Значит, самый большой магнитный шар имеет диаметр 5 сантиметров. Вот этот. Далее малый магнитный шар имеет диаметр 3,5 сантиметра, и массажное кольцо имеет диаметр 3 сантиметра. То есть кольцо подойдет и на женскую, и на мужскую ручку. И код данного продукта 11034. Также, если я правильно помню, клиентка